Да. товарища полковника, да. который знает, почему мы сюда пришли. Мы сюда прошли, потому что проводим акцию. Ну, да. Акция закончилась? Акцию нет. Акция, акция у нас состоит акция из нескольких частей. Первая акция – это уличное проведение здесь митинга. Мы его провели не в пикет. А вторая акция – это вхождение в здание Одесского областного О, совета для того, чтобы в зале мы спросили у руководителя Одесского областного совета Алексея Кончаренко и у руководителя Одесской областной государственной администрации Игоря Палеса, на каком основании они реализуют экологическое преступление сегодня за бюджетные деньги, начатое во времена Януковичем, бывшим председателем Одесской областной государственной администрации Эдуардом Матвичуком, в то время, Заместителем председателя Одесского областного совета нет, был нет, тот же Алексей Кончаренко, который получил уже пост председателя Одесского областного совета. Вот это люди хотели спросить там. Но при онлайн-трансляции с кабинета министров, администрации президента, чтобы люди высказали все то, что они думают по сегодняшней ситуации непосредственно в администрацию президента, чтобы президент Порошенко не смотрел на хлопающих людей там в Оперном театре. Давай, рассказывай, рассказывай. Подожди. Ну, сейчас кто-то, я же не могу сказать, я... я это я... все... Что слышал, Андрей, я вот, а теперь, чего че, вы, че, вы, че, вы, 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 вы чего, нет, чего? Нет, чего? Нет, чего? Нет, мы сюда пришли? Инструкцию принесите, нет, струкцию, нет, принесите нет, пожалуйста. Нет, Господин нет. полковник.

У меня есть инструкция. Я согласен делать свою свою. А у а меня да. да, есть инструкция вот есть. Инструкция будет там при остатке. Светленье Федорович. Да. Добрень. Отойдите в сторону и дайте людям. Какая инструкция? Покажите, дайте людям ушел. Я не знаю, кто Инструкция что? была подписана не знаю, кто не ушел. Я не знаю, кто не ушел. Я не знаю, кто не было заходить в вестибюль. кто не вести ушел. не можно зайти. не ушел. не знаю, кто не ушел. Я не Почему? Почему? вот Почему? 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 Ну, Почему? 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 Я Почему? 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 сюда не пускают. Это не Почему? Почему? Покажите, на каком основании. <touched 'em> <andler> <limitations> <Jobs> Вот я заявляю зараз, Документ. Мне, будь ласка, вы должны действовать по закону. Какой закон, документ? какая норма позволяет вы, вам вы, меня ограничить? Я даю вам устный запит закон информации. Вы вынуждаете, что сейчас люди возьмут Обсучно, и зайдут просто, демонстративно, публично, проигнорируют ваши абсолютно незаконные требования. Вы не понимаете, да? У вас нет оснований не сейчас они. задерживать они. людей. Вы не понимаете, качнется, да? туда или туда. у вас нет в руках инструкции, в у вас вообще это, ничего да, в руках да, нет, ребят, кроме удостоверений, я которые я... позволят я... вас привлечь к ответственности я... за самоуправство. Вам все это снимал, надо, вот скажите, все вам, все лично вам, понимаете, вы будете а крайне, пилца, который будет отвечать нет, после того, как это видео будет доступно в сети, когда он попадет в Авакову, и он даст правовую оценку вашим действиям. Не имея инструкции на руках, вы даже не желаете предъявить документ, на основании которого вы ограничиваете конституционные а вы... права людей. Вы что, не понимаете? Кто Это серьезно. Снимается? Ваши начальники останутся на месте, а конкретно Пусть... вы будете отвечать. Пусть девушка. Меня не надо. Пусть она одна садит.

Ну Я не знаю, хто ви. просто Я хочу бачити, хто Может, ви, ви того, чого ви сюди нас не пропускаєте, Вітар Олег Петрович. І на якій основі ви нас не пропускаєте в державну установу. Що це за ну, інструкцію? покажіть інструкцію. Покажіть а если у меня нет интернета? ты его не к первому, ты его не должен предоставить. Ну, что это за детский сад? Я на есть в интернете. Если вы идете за инструкцией, надо ли вас тут твой навестить? Ой, хватает. Вы что, ребята, ну о чем вы не понимаете? Понимаете, значит, если понимаете, идете, говорите, у нас тупая инструкция, давайте их менять. Самі Ви що самі не, не, не розумієте, що ви ж людей не допускаєте своїх людей? Ви, ви говорите, ж такий самій як вам я, людина, громадянин цієї країни. Невже вам не приємно, що людей тримають, я не знаю, за кошти не допускають до державної установи? Я ж не додому йду Можеш, до когось. Так кому а просто будь нікого. чесно по-людськи. Власне вас не турбує ніяк? А слово людське здесь відсутствує. Це слово людяність, це, це матюк, по суті діла. Це цензурна брань, слово людяність. І ваші діти, ваші родичі, вони ж не всі міліціонери, не всі стоять при інструкції. А ми що робимо? Ви не можете поряд з нами добиватися теж прав наших людських законів, щоб всі жили за конституцією. Загородили нам суття. уже як худобі, загородили нам вхід. Розумієте? Оце ми відстояли. Стояли люди, загинули небесна сотня. Оце за те, щоб нас тепер не допускали навіть в Ви вустануть розруліти, не розрулювали Но не хочу. Да. Но не хочу. Не хочу. Вы, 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 можете нам пучка показать эту инструкцию, чтобы мы ее побачили? Да, покажите ин кузов. некую инструкцию. Мне нам не нужен запрос. Нас ограничивают не, по запросу. Я вам запит информационный, запит устный, на какие я имею право, закон? Возьмите у них на эту инструкцию. У них должна быть она там, на посту охраны. Завели провели, девушку. провели мероприятие. Все нормально закончилось да, да, все да нормально. но мы же хотим мы, мы хотим надо зайти и ознакомиться с инструкцией, инструкцией. которая у них на, на посту на охранном находится инструкция которая определяет порядок доступа громадян в державную установу они скрывают ее понимаете Чего? мы не знаем пускай они вынесут снимите со стенду эту инструкцию и покажите нам это же элементарно мы говорим о, о порядке организации приема людей в установе. Эта инструкция должна быть на стенде у них здесь. Поэтому снимите эту инструкцию, покажите, и все, и вопрос закрыт сюда будет. Повезите, скажите, сюда нельзя. Да. Учите самоуправство. да, у нас есть основания считать, что мы они занимаются вращаем. самоуправством сейчас, злоупотребляя своими служебными положениями. Поймите правильно, ну, мы видим вот эту ситуацию. Нас не пускают ознакомиться с дочкой оголошения которые находятся рядом с постом чтобы мы посмотрели. Такая у вас сельщина, чьи, обл. Убили, ознакомиться у с порядком? Не Нет, Сейчас я мы хотим я Ознакомиться не с, с порядком. Там, где-то, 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 где хотим ознакомиться с порядком. то где то где то где то где то где где то где где? Здесь обещают что здесь его. Ну, вон, ваша машина стоит. Садись, подъедите с нее, пожалуйста. Вот. Вы знаете, да? да конечно, я здесь... видел, как вы подъехали. Да, ну так, а чего я здесь не могу? Это моя личная, а это собственность Украины вообще-то. Да? И я имею право зайти здесь и постоять. Я а не к вам домой пришла. Надеюсь, я не это не общественное. Гранатские... Громадское формирование. Громадское формирование. Там есть список, согласно которому громадское формирование форму... могут. Постойте там. там. Вот это Одесский областной совет, Одесская областная государственная администрация времен президента Порошенко. Вот так Петр Алексеевич в Одесском областном совете, в областной администрации относится к людям, которые стоят на ветру, которые пришли обратиться, пообщаться к вам с теми проблемами, которые существуют у нас в регионе. Вот так это все происходит сегодня. Видите, людей не пускают. Милиция стоит, греется, милиция с народом. Вот она у нас в помещении обл. администрации, совета. Проспект Шевченко, 4. 24 октября 2014 года. А людей не пускает все та же милиция, которую вы также прикрывали вчера в Одесском областном оперном театре академическом. В театре оперы и балета где вы давали свое сольное выступление, где люди вам рукоплескали в надежде жить по-новому. Вот это жизнь по-новому. Жизнь по-новому в Одессе после вашего отъезда. Спасибо вам за прием в Одесской областной администрации, который руководит ваш ставленник Игорь Палица руководитель вашей партийной структуры блока Порошенко, бывший регионал, руководитель областного совета Алексей Гончаренко, который верой и правдой служил диктатору Януковичу. Вот это сегодня Одесса 2014 года, октябрь месяц. Делайте вывод, Петр Алексеевич, И все это происходит под лозунгом «Жить и по-новому». Вот эти люди стоят сегодня здесь. Это простые одесситы, украинцы, патриоты, представители Одесского Евромайдана. Вот как их встречает сегодня Одесская областная администрация, Одесский областной совет. структуры, которые борются с организованной преступностью и коррупцией. Как называется инструкция, которая дана сотрудникам милиции без номера положения и того лица, которое подписал? Это что называется? Мы должны этому верить. Это приписка на на паркане, знаете? Скажите, пожалуйста, а председатель облсовета ходит через это помещение, вот через эту дверь? Председатель областного совета тоже хочет. И mm -hmm. вы видите, кто за это несет ответственность персонально. Вот что можно теперь с них требовать? Кто взял на себя эту персональную ответственность? Руководитель Одесской областной государственной администрации, который арендует здесь помещение Игорь Палица, и руководитель областного совета, владельцами помещения, которого являемся мы. Мы им передали в управление, и вот как они управляют. Я предлагаю сейчас открыть дверь, молодой человек, уберите руку, пожалуйста, потому что вы сейчас препятствуете. И пускай нам сейчас демонстративно, если мы не правы, примените против нас силу, мы это зафиксируем, а дальше мы будем давать правовую оценку вашим действиям. Это будет абсолютно правильно, правильно, я понимаю? Правильно. Это логично. Но если мы нарушаем общественный порядок, да, призовите нас к ответственности. Но если мы докажем, что вы превысили полномочия, у вас будут проблемы. Мы хотим зайти в вестибюль. Мы не заходим в служебные кабинеты. Да, поэтому определитесь, пожалуйста. Мы просим, покажите инструкцию, на основании которой вы препятствуете. Если инструкции нету, ну понимаете, что вы сейчас превышаете свои полномочия. Должен быть стенд, вы же знаете, стенда быть не должно, да? Есть служебная документация, которая для служебного пользования. Хотите... Она, она находится. Вы, вы, что, вы что, хотите сказать, что да. инструкция о, о, порядке доступа это граждан, это граждан это. является Су присвоен гриф служебного гриф там есть Для вообще. служебного пользования. <свят> для или секретного? Ну вот покажите. Для, для службы. такого не было? Ну, эту инструкцию. При юнуковичу такого Януковичі, не було, пойміть правильно Значит, при Юнуковичу доступ був... Покажіть мені, будь ласка, цю службову інструкцію. ви вот, хотіти, запрос. Я не знаю. Я, я не зараз умею, вам дороги, я не роблю запит, інформаційний успіх Я, я згідно закону про доступ до публічної інформації роблю вам зараз усний запит. Покажіть мені, будь ласка, інструкцію на основі якої ви дієте, не допускаючи громадян до державної установи. Ребят, на данный момент, что мы хотим добиться? Давайте мы, мы хотим зайти, мы посмотреть мы, мы хотим зайти. зайти. Да, у мы хотим нас поставить. мы не видим оснований, почему нам ну, не, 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 мало, не дают ребят. доступ. Мы хотим зайти и там спросить. Да, пускай они нам публично, демонстративно Конечно. ограничат доступ, и дальше мы дадим правовую оценку этим действиям. Вот что мы хотим. Они утверждают, что у них есть инструкция. Замечательно. Пускай они будет действовать в соответствии с их инструкцией. И мы посмотрим потом, насколько эта инструкция была принята в соответствии с требованиями закона, соответствует ли она нормам к требованиям к нормативному акту и так далее. Місця кажется, що там були нарушені. Інструкція була Это... скасування в а довжосний літа к ответственности. Звуть мене Людмила Долгіх, я активістка громадського руху за всю Одесу. Ми сьогодні э, э, робили тут акцію під, э, під будівлю обласної державної адміністрації з приводу спецп почув нас президент, почув нас прем'єр-міністр з приводу спасіння куяльника. Хотіли потрапити до будівлі обласної державної адміністрації. З відповідними заявами після акції, звичайно, люди з відповідними заявами, з відповідними вимогами і з запитанням, чому все-таки не влаштували онлайн-трансляцію, на яку ми просили подавали відповідні документи, щоб зв'язали нас з президентом і відповідно з прем'єр-міністром. Нас не Русь. пускають в цю будівлю. Як сказали нам представники внутрішніх органів, які тут присутні, є які нас. Не допускали до будівлі, що є інструкція, по якій громадянам тепер немає доступу до цієї будівлі. Вільного доступу немає правила про вони говорять, що за правилами якимись правилами попросили ці правила, хоча ми довго дуже просили, щоб вони нам видали ці правила цю інструкцію. Ось ми її отримали. Так, давайте так. спочатку, сначала... Є ли гріф для служебного пользування спожбом привітані. Звичайно, те, що ви сказали для службового да. секретного нам не службового, службового. ніякого секретного грифу тут немає. Лібо якщо є, покажіть пальцем затверджена вона. Головою Одесской областной ради Гончаренко. Дата не указана. Просто рик, ну, как штамп. Номер, вказанный. номер. Номер так, правила припускного режиму до адміністративного будинку номер 1 І затверджено ні, ні, номер інструкції, смотрите. інструкції ні. немає, і номера ніякого, це просто правила. Угу. Це звичайні правила для громадян, це навіть не інструкція. І, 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 так, і нібито затверджена вона ще і головою Одеської обласної державної адміністрації палиці, але також, відповідно, дата не вказана. От і все правила припускного режиму до адміністративного Думаю. будинку номер Обычная бумажка, вы на В фойе разгорелся скандал с участием печально известного политика Алексея Гончаренко. Несмотря на то, что оформить пропуск в здание городского совета занимает всего несколько минут, скандальный депутат предпочел перепрыгнуть через турникеты и с криками начал колотить в дверь сессионного зала, в котором уже полчаса шло заседание исполнительного комитета. Пресса! Пресса! А чего вы его не пускаете, в конце концов? Депутат областного совета от города Одесса, вы что? Вы что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Вам же отвечать за это придется. Вы сошли с ума? Откройте двери! Откройте двери! Откройте двери! Я не могу сказать, знаете, а я работаю

И что так не раскрепощает человека, как приятное общество? Можно и на других посмотреть и себя показать. Но кто из нас не любит внимания? Прием по случаю Дня России закончился впереди День Конституции Украины, не менее значимое событие.